mm <laughs> Очень интересный дизайн компании Mercedes Gas на основу ГБО. Автомобиль такой стильный, интересный, городской и будет теперь экономичным. Посмотрим. Здесь у нас базовый комплект. Это стаг. Стаг Go Fast. Форсунки Green Gas. И редуктор Томасета Аляска от 09. Он стоит вот там внизу. Его будет сложно увидеть. Так, ставим крышечку. Теперь посмотрим багажное отделение. Здесь у нас э, хорошая компоновка. При таком типе кузова прекрасный багажник. Очень много места. Очень много места. И э, к баллону. Вот здесь у нас прячется баллончик. Баллон. Закрываем крышку. Тут есть такие замочки. Все, они закрыты и все, багажничек готов. Очень интересный автомобиль, посмотрите, какой он красивый. Теперь заправим само Оно здесь находится снизу автомобиля. Вот здесь слева. Вот ВЗУшка с крышечкой, чтобы не попадала влага и грязь. И орган управления ГБО. Это кнопка. Кнопочка Go Fast 200. Она показывает у нас режим работы и уровень газа в баллоне. Ну что, посмотрим, на что способен Great Wall M4 на, на дороге. Увидимся там. снова здравствуйте делаем обзорчик по Great Wall M4 непосредственно по дороге в автосалоны сейчас просто гоним машинки после установок плотненький денек и заодно посмотрим как он в ходу себя ведет вот тоже наши автомобили так Great Wall M4 что могу сказать? Что могу сказать? Автомобиль очень удивляет. Меня, конечно, очень приятно удивил это его мягкость. То есть очень мягкий, очень комфортный. Коробка работает очень хорошо. То есть неожиданно. И как бы я настолько удивлен его двигателем, то есть очень эластичный двигатель. Довольно-таки приятный, очень хороший, очень хорошо плавно идет. По расходу, по расходу, вот по моментальному, если смотреть, то в принципе в потоке, в потоке это 6-7,5 литров без нагрузки. То есть когда автомобиль уже вышел непосредственно в режим, то есть он набрал мощность и разогнался и держит скорость ну, 60-70 тоже как бы показатели очень хорошие очень хорошие сейчас посмотрим как он будет ехать интенсивность его разгона ну, я думаю что инженеры поработали неплохо то есть даже ну, недавно лишний раз о чем-то говорить а можно посмотреть и интерьеры и дизайн как бы динамические характеристики довольно таки очень хороши очень хороши Поэтому приятно, приятно удивлен, тронут качеством этого автомобиля. И все, кто, я думаю, хоть раз на нем катался, может быть, на тест-драйве официального дилера, может быть, просто у, у знакомых у товарищей тоже были удивлены, я думаю, его характеристики именно вот комфорта. То есть комфорт очень очень неплохо воедино собран с этим автомобилем. Очень очень хорошо. Немножко ускоренно проедем. Плотная дорога. Допустим, вторая. Разгон на газе. Ну, очень уверенно и хорошо идет автомобиль. Я бы сказал, даже более чем. Вводим в стихию М4, посмотрим, как он будет ехать. Динамика просто супер, мне кажется. Отличный, стабильный разгон. Грейтволл М4, ГБО, Випсер из харьков